Сегодня покажу вам, как надо делать виброизоляцию подкрылков. Заводская виброизоляция выглядит как бабушкина перина. Перед нанесением виброизоляции все хорошо обезжириваем. Для этого используем обезжириватель. Для удобства прикатки я использую колесо. Снимаем защитный слой, аккуратно укладываем виброизоляцию. Так как у нас прохладно, подогреваю горелку. Если тепло, можно и без этого прикатывать. Начинаем вкатывать. Вкатывать нужно так, чтобы не оставалось пустот с воздухом. И это надо делать быстро, потому что вибра остывает тоже быстро. Для резки виброизоляции использую обычный канцелярский нож. Подкрылок у нас стал намного тяжелее, и теперь уже шумов будет намного меньше.